тогдашним и сегодняшним вот, Азаровым, он обещал оказать эту помощь. И потом это дело подтвердил наш народный депутат, наконец Владимир Леонтьевич, что э, в этом году будет значительная часть всех работ выполнена. Мы будем стремиться, насколько это позволит наш местный бюджет и на те субвенции, которые мы ожидаем для решения вот этих вот проблем. Не менее, насколько я знаю, для коренных большая проблема внутриквартальные проезды. Да что там сейчас? Значит, ну успели мы сделать до холодов только начальную стадию э, по внутриквартальным проездам. Это Ясная Поляна э, 1 и 1 и декабристов. Значит, сейчас ждем вот, погодных условиях нормальных с тем, чтобы эту работу продолжить и сделать так, как это хотят люди и как это должно быть. В общем-то, предусмотрена очень значительная сумма в этом году за счет, опять-таки, субвенций государственных на 127 округ. Это Заводский район города Николая, в том числе и микрорайоны Большая и Малая Корениха. Я думаю, что за счет этих субвенций мы и еще значительно улучшим работы нашей вернее, работы по ремонту дорог внутриквартальных проездов. Ну, закрыть, я так понимаю, эту проблему в этом году не получится. Нет, или? не получится, как бы мы этого не хотели. Ясно. Еще один проблемный вопрос. Я его помню еще в последний раз я был летом в Коренихе. опять же люди жаловались. Территория бывшей воинской части, где сейчас свалка. Там проблема была с передачей земли, по-моему, в коммунальную собственность, я так понимаю. Что там сейчас вообще происходит? да последний разговор у нас был год назад у нас сейчас э, есть э, военные про... же не пользуются этой землей так нет там ничего не осталось э, кроме того как правильно сказали пустая территория которая захламляется загромождается мусором значит э, это проблема не только нашего микрорайона а это проблема в общем то всего города есть территории оставленные нашими воинскими частями которые э, не переданы еще коммунальную собственность. Это история по ДОФУ идет такая же, что сооружения и здания нам переданы, а земля не передана. По Большой Клинике ничего не передано. Сейчас эта работа активизируется. Я думаю, с помощью опять-таки нашего народного депутата мы выйдем на Министерство обороны и будем добиваться, чтобы эта земля была передана в коммунальную собственность, а потом мы там сможем навести порядок, построить неплохой микрорайон. Ну, собственно, я сознательно самый больной вопрос для коренихи оставляю напоследок. Это да. все-таки свал. Как ни крути, то есть нельзя говорить об этих микрорайонах и не вспомнить полигон твердых бытовых отходов. Что с ним, как бы, какие там... Да, действительно, это... Очень проблемное место, и получилось, что не только для Большой Коренихи, но и для всего Заводского района, потому что Роза Ветров так расположена, что по Балке все те неприятности, которые сталкивается Большая Корениха, значительная часть уходит их на город. Значит, еще с той каденции, с 2007 года мы, я имею в виду себя и фракцию, нашу фракцию партии регионов начали активно заниматься этим проблемным вопросом. Значит, сказать, чтобы он уже полностью решен, это будет неправильно. Сказать, что там ничего не делается, это будет тоже неправильно. Проделана значительная большая часть работы, которая уже улучшила намного экологическую обстановку в микрорайоне. Вот, но тем не менее проблемы, отдельные проблемы еще остаются и решение их требуется. Ну, на одном из последних моем приеме в Большой Карениге ко мне с заявлениями обратились жители, вот, которые просят создать рабочую группу с тем, чтобы туда они вошли, и так сказать, воочию увидеть и убедиться в том что то, что сделано, как она используется, и что необходимо еще дальше делать. Конкретно, Значит, что они хотят? Они хотят увидеть работу техники. В 2008 году э, была закуплена техника за наши бюджетные деньги. Это два бульдозера, экскаватор и самосвал. Значит, эта техника находится там, эксплуатируется. Значит, была отремонтирована часть э, дороги, э, подъездов. Были установлены освещения, э, улучшены бытовые условия для работающих, я имею в виду там, значит, э, весовая, которая уже работает, ее раньше не было, она отсутствовала, сейчас она работает э, и вот уже, так сказать, э, первые результаты как бы положительные, но это она еще работает пока в таком, будем говорить, экспериментальном, э, режиме. да, в тестовом режиме, совершенно верно. Значит, высажена значительная часть кустов и деревьев, очень много высадили. Того, прижились? Что, прижились, ну, будем говорить так, процентов на 75-80 прижились они. И надо продолжать эту работу. Установлена сетка, там, больше 300 метров квадратных, которая не дает при ветрах, лучше, чтобы улетали, значит, там, мелкие предметы отходов. Тоже эту работу надо продолжать. Продолжать работы по освещению, потому что определенная территория освещается, но не все еще не так, как надо было. Но есть еще целый ряд, те, та техника, которая была в 2008 году приобретена, уже требует ремонта. Значит, надо еще дополнительно приобретать технику. Значит, в том году, в октябре месяце, подписан с киевской организацией договор, опять-таки сейчас ждут вот погодных условиях, март-апрель месяц, будет установлено техническое оборудование по дегазации значит, полигона, о том, чтобы больше не было самовозгораний, выбросов в атмосферу. Значит, и эта работа уже начнется вот в ближайший месяц-полтора. То есть это все то, что идет на улучшение. Значит, самая, конечно, главная и проблемная работа это завод по переработке отходов. Вот я думаю, что с его введением будет решена самая основная проблема. То есть, потому что ресурсы полигона они уже э, практически заканчиваются. 1972 э, -го года используется э, на 50 лет рассчитано на 50 миллионов кубов отходов. Эта граница уже, этот предел уже достигает уже края. И без переработки или иного полигона, вы знаете, что землями сейчас очень-очень напряженно, их практически нет, город будет скоро задыхаться от того, что некуда будет возить. То есть проблема, которая существует в больших мегаполисах Украины, да не только в больших, вообще в Украине, мы э, в какой-то мере уже это дело ощущаем, но еще не так сильно, как, допустим, тот же Киев, Житомир и другие города, которые очень и очень уже... Не имея переработки, они уже ощутили это все дело на себе. Отрицательное явление, вот этих все моментов. По заводу, конечно, надо делать отдельную передачу. Сейчас мы, к сожалению, да. не успеваем. Время подходит к концу. Спасибо, что вы к нам пришли. Спасибо за интересную беседу. Мы, в свою очередь, обещаем, что скоро к вам приедем тоже. Посмотрим, как там что делается уже своими глазами. Спасибо большое. Пожалуйста, приглашаю вас сюда большую корениху. А нашим глядачам я нагадую, что в гостях у нас был депутат міської ради по округу номер 25 Шмалько Анатолий Николаевич. До побачення.